Отчего у котенка хвост? Отчего у теленка хвост? А я сирота без хвоста. Пожалей ты меня, пожалей, и мне хвост подлиннее приклей. Ладно, родной, я готов. У меня сколько хочешь хвостов. Я тебе, сирота, услужу, хоть 4 хвоста привяжу. Подавай-ка мне павлиний, золотой, зеленый, синий. И куда тебе в павлины? Ты возьми себе козлиный. Не желаю я хвостов от варанов и козлов. Подавай-ка мне павлиний, золотой, зеленый, синий. Чтоб я по лесу гулял, красотою щеголял. Пойду я павлином по лесам, по трясинам, так и ахнет звериный народ. Ну что за красавец идет? А медведи, медведи в лесу, как увидят мою красу, так не бойся, дураки, пожалеют, что такого хвоста не имеют. Я тебя и не признала, но павлина принимала. Ах, какая красота павлинего хвоста! Такое в болоте блестит золотое. Смотрите, смотрите, речето жар птица, из чистого золота перья на ней. Не худо бы, милые, нам изловчиться, поймать бы ее поскорее. Поймали охотники нашего друга. Попал косолапый в беду. Ладно, родные, иду. Thank you.
Вы бедного связали. Развязать его нельзя ли? Дай нам выкуп. Вот такой. И бери его с собой. Нашего Топтыгина в обиду не дадим, и друга Косолапова гурьбой освободим. Каштанами, орехами леса у нас полны, и ягоды, и яблоки у нас припасены. Не жаль нам ничего, все отдадим охотникам за друга своего. Берите же, охотники, подарки у зверей и отпустите нашего Топтыгина скорей. Павлинами рядиться, медведю право не годится.